Привет, ребята! Мы сегодня пришли в дом Павловых. Мы идем гулять на море. Вот видите, написано «Дом Павловых». Мы идем, и стрелочка. Мы сегодня решили потусить немножко, да, Костя? Немножко потусить. Скажи привет ребятам. Привет. Мы сегодня сидели дома и решили, надо погулять. И решили начать сегодня нашу прогулку с базы отдыха «Дом Павловых». Не знаю, раньше можно было заходить и гулять, сейчас я не знаю. А можно, Жень, идемте, Жень, идемте погуляем в доме Павловых, а потом на море сходим. Там очень красиво, кстати. Мы сейчас погуляем чуть-чуть здесь. Пойдем. Там такой байк. Там, кстати, есть разные животные. Раньше были животные. Сегодня погода, конечно, такая себе. Ага. Посмотрим сейчас, пропустят нас, не пропустят. Охрана там вроде сидит, но люди выходят. Тут так здорово, так уютно. Мы у охраны спросили, они нам разрешили. Говорят, приходите, заходите. Там эти самые, есть всякие разные птички были. И такие номера уютные. Но нам смысла нету снимать эти номера, потому что мы сами местные. Такие фигурки разные мне нравятся. Кость, смотри, какие гномики. Гномики, зайчики, фонтанчики. Классно. Так уютно здесь, уютно. Да, смотри, как здорово, да? А вон, Кость, смотри, какая бабуля сидит. Бабуля красотуля. Продает семечки. Одесская бабушка, да, одесская бабушка продает семечки. Ну, не знаю, ребят, наверное, еще... А смотри, какой красивый фонтанчик, Кость. Иди посмотри дельфинчиков. Ой, какая здесь красота. Смотрите, как здорово. О, Костя, черепахи. Кость. Сюда идите, тут черепахи. Посмотрите, сколько им клубники тут положили. Смотри, им тут целый пакет клубники положили черепахам. Мы увидели, кстати, лебеди. Лебеди? Сейчас Да, и посмотрим. гусы. Посмотри. Посмотри, какие класснючие. О, мне нравятся черепахи. Это им, смотри, пшеничку поставили, видишь? И что-то у них, смотри, яблоки плавают. Магазинные черепахи. Кива, это водоплавающие черепахи. Мам, пошли посмотрим лебедя. Лебедя, да. У них уже мухи сидят на этих черепахах. Здорово. Сейчас, Костя, бегу за тобой. Вот они, вижу. Вот они, ребят, лебеди. Птиц кормить запрещено. Вот они. Белые, такие классные, класснючие. Ой, ребятки, вот смотри сюда, Кость. Выходи с мостика и посмотри аккуратно. Тут белые два лебедя сидят. А там черных два. Смотри, какие они классные. А там два черных. Ой, супер. Вообще так уютно в доме Там Павловых. два черных. Смотри, один выглядывает на тебя. Ага. А, вот черные. Ой, какие красивые. Привет, друзья. Привет. Как вам тут живется? Смотри, какие красавцы. Я вижу их лапки. Это такой мостик, гуляешь тут. Вот отдыхающие, кто отдыхает, они здесь прогуливаются. Вот видите, тут 3 этажа. Привет. На 3 этажах номера. Белый. Да, смотрите, какие они красивые, да? Ой, все такие грациозная птица такая. Что, ты куда побежал? Других животных? Ну, пошли других посмотрим. Вот смотри, какой фонтанчик здесь. Дракон. А вот мопс. Смотри, дракон. Мне нравится мопс. А тебе нравится мопс? Ну, тебе всегда нравятся мопсы. Ой, смотри, как он класс. Вот видите, полотенушки висят. Наверное, кто-то есть из отдыхающих уже. Да, вот висят. Висят, одежда висит. Смотри, какой кот шикарный. Шикарный кот. Видишь, как здорово. Ну, есть там где-то еще были. Здесь кафешка. Такая, видишь? Дом Павловых. Работает кафе. Тут можно перекусить. Смотри, какой красивый слон.
Так, кто отдыхал в доме Павловых? Ребята, смотрите, какой там сидит колоритный персонаж. Это он на чем? На унитазе сидит? Смотри, как классно. А что он читает? У него, смотри, у него в руках газета. Смотри, как здорово. Такой прикольный. Кость, давай я тебя сфоткаю с ним. Хочешь? Не, не надо. Видишь, он сидит, читает газету. Штаны спустил и читает газету. Это, ребята, вот. Это Митяй. Художником створено. Створил художник. Такой себе Митяй. Так что мы сегодня гуляем. В доме Павловых нам разрешили погулять. Видите, какая тут печка. Это шашлыки Костя жарит. Лепешечки разные. Сегодня так солнечно, то тучки. Мы решили погулять, подышать воздухом. Сейчас мы пойдем на берег. А вон Море. Такой орел красивый. Бронзовый. Все так зелено, красиво. Ежик спрятался, смотри. Ежик спрятался. ай-яй. Что он яблоко? А здесь такой, смотри. Тут можешь, Костя. А, видишь, туда нельзя заходить. Там пруд очень красивый. Рыб кормить запрещено, и висит такая, видите. А ну, можно это представить? Эти рыбы вообще. Но они там есть. видишь. Есть рыбки, да? Да. А мы так не увидим, да? Это надо только на мостик забираться, но тут висит цепочка, что нельзя заходить. Очень красивый такой прудик, видите? Ой, так все хорошо для отдыха, прям замечательно. А вон рыбки, вон. Я вижу рыбок, да. Сейчас покажу рыбок. О, караси плавают. Написано не кормить. Кто? Самы? А туда разве можно заходить? Там есть проход? А, я поняла. Ну заходите, заходите. С этой стороны просто закрыто. Я подумала, что нельзя заходить. А ребята с той стороны зашли. Сейчас я тоже зайду с той стороны. Кормить нельзя, просто можно смотреть. Ой, так уютно, ребят. Вообще здорово. Такие тележки. Мне нравится. Смотри, какой слон, да? С бивнями. А, вон какие они откормленные, такие Мне большие. нравится вот этот красный. Ага, смотри, какой классный, да? Класс. Красота. Ну, тут должен, там у них свой пляж, есть выход на свой пляж. Уже много машин. И ты видишь, сколько отдыхающих уже. Машин прилично. Это мы здесь живем. Люди поприезжали. Одели маску на корову и на пастуха. Это здорово. Видите, то, что напоминает нам о том, что у нас еще идет эпидемия коронавируса. Пошли. На пляж, Там ну идем море. на пляж. Море, где море? Лебеди, очень уютно. Костя нашел выход на пляж, калиточку. Прям с дома Павловых такая калиточка на пляж. Так что, что, холодно? Боишься, что сдует? Ну бери, бери, одевай. Мне кажется, что тебя не сдует, не переживай. Море бушует сегодня, друзья мои. Но тепло. О, вот мы и на пляже. Такой пляж здесь. Уже поставили все зонтики. Шезлонги расставляют. Вот это, ребята, пляж дома Павловых. Он достаточно такой протяженный, но не очень широкий. Узкая полоса пляжа. Ого-го, на море сегодня прекрасно. На море прекрасно сегодня. Море прекрасно в любую погоду. Красота. Переключаюсь. Ну что нашли?
Ракушки? Ну да. Да не тут. Я вижу много. Много спортсменов. Спортсменов много. Серфингистов. Детские пенсионеры сегодня лежат на солнышке. Загорают. Но мы пока как-то вообще не рискуем раздеваться. Вот пошли люди купаться. Кстати, ребята нам говорили вчера, писали, вернее, средства массовой информации, что вода у нас якобы не соответствует нормам микробиологическим. Ну посмотрите, ну как она может не соответствовать? Посмотрите, какая замечательная вода прекрасная, лазурная. Ну как она может не соответствовать? Не верю! Ребята, нашли вот такого вот черноморского краба. Но он дохлый. Видимо, после шторма его вынесло, а птицы его добили. Ты будешь его брать? Что, ты боишься? Ну он же не живой, видишь? Черноморский краб. Выпускаем его, вдруг он оживет. Йохо! Ракушек красивый. Новых ракушек. Выбрасывала на берег после шторма. Ракушек. Какие-то такие приспособления. Вот эти вот штуки, как они называются, ребята, я не знаю, паруса вот эти лежат. Мимо нас проносятся. Ну, какие стопки шезлонгов ждут своих клиентов. Уже кафе работает, и не одно. Ребята вон там что-то мастерят, сооружают, вкапывают вот эти вот держатели для зонтов. Наверное, мы будем, ребята, убегать. Видите, какое небо. Как дождь хлопает. Грибочки стоят. Грибочки. Просто так и хочет набрать воды. Ты так и хочешь воды набрать, да? Кроссовки. Еще дать тебе печенюшку? Что-то похолодало, начало вообще дуть. Сейчас дам тебе еще. Компота ты хочешь? Ну сейчас дам тебе компота. Ветер поднялся, сильнее стал. Стало прохладно. На Костика напали. Напали желающие. Они и здесь нас нашли. Все, капец, Костя.
ты остался без перекуса. Сейчас они все съедят. Зашло и стало как-то прохладно вообще. Было намного теплее. Вот мы дошли до Малибу. Чай 10 гривен, кофе натуральный 15. Потанцуем бесплатно.